Nous entrons dans Bakhmout. Fin décembre 2022, cette ville est le front le plus actif et le plus violent de la guerre en Ukraine. La cité est coupée en deux par la rivière Bakhmoutka. Les Ukrainiens tiennent fermement l'ouest. À l'est, les Russes ont réussi à entrer dans les faubourgs et l'infanterie combat à l'arme légère dans les rues. Les deux camps ont installé des positions d'artillerie aux abords de la ville, qu'ils pilonnent nuit et jour. Okay. Just go. Far. Yeah. Exactly. So straight as far as possible. This way. Ces soldats ukrainiens reviennent du front, situés à quelques centaines de mètres. Так. Що інформація? Стрілка наші насипають, вони нам насипають. Ми їх отогнали трошки. Все добре. Боїться загибель, трагедія, чиє життя, доля їхніх рідних, від цього залежить. Так що ж таке? Україна переможе. Ce bâtiment sert de point d'extraction pour les soldats blessés. Now there is working our guys. They are too close. 200 meters, 300 meters maximum. And they are fighting, but you can. Up. They want to take the city because of ways. It's very important city for them. They can start also to attack Sloviansk, Kramatorsk. We cannot give them this chance. Après des mois à vivre sous les obus, les civils semblent insensibles à ce qui se passe autour d'eux. Every day they are walking here. They don't care and don't scare. The situation from them is normal. Не могли бы вы передислоцироваться куда-то? Тут точка. Чого ви тут ходите, шановні? Тут такий обстріл. D'une ville de 70 000 habitants avant la guerre, Bakhmout s'est transformée en champ de bataille. Il n'y a plus d'eau, plus d'électricité, plus de gaz, plus de réseau téléphonique. Anna, Nikolai et leurs 3 enfants se pressent vers l'un des points d'aide humanitaire de la ville. On vient ici utiliser le Wi-Fi pour joindre ses proches, charger son téléphone, se réchauffer et trouver un peu de chaleur humaine. У нас в дом прилетела, ну не к нам в дом, мы в 5-этажном доме, прилетела в угловую квартиру. Мы сами ее тушили с мужем. Мою школу разрушили. Я учился в 5-й школе. Если на эвакуацию заходите, есть дом, они дом полностью дают. Ну, там классно. Я тебе дам, ну, я могу сейчас позвонить. Там классно. Там для детей будет просто шикарно. Да, мы понимаем, там есть добрые люди, которые нас могут приютить, могут чем-то помочь. Ну, это что же? Им же потом вдруг такая ситуация получится, что им тоже нужна будет чья-то помощь. Понимаете? Это ж сейчас сначала здесь, а продолжится может и там. Чтоб у нас уже скорее был мир. Мир, мы не дождемся мира. Чтоб мир был. Опа! Вот так. Mikhailo, le volontaire, n'a pas réussi à convaincre Anna et sa famille de partir. В подвалах люди жили, и у них тут было только русское радио. Они находились долгое время в вахте. Им тут рассказывали о том, что их мужей заберут в армию, вот, и посадят, и что только не рассказывали. Plus de 90% de la population de Bakhmout a fui. La vie est dure pour ceux qui restent, et certains finissent par craquer, comme Angelina. Ужас, просто ужас. То, что стреляют. Идешь и не знаешь, когда просто живешь как последний день. Каждый день как последний день живешь.
Страшно. Это вообще атмосфера такая вот психологически даже давит. Хочу выехать, потому что здесь делать? Даже просто banально выехать покупаться. Я извиняюсь. L'appartement dans lequel Angelina vivait a été frappé par un obus, il y a 3 jours. Ну вот эти наши окна. Вот тут у нас кухня была, а вот тут у нас была, мы спали здесь, зала была. Там кровать большая, там, ну, оно все в стекле, оно там невозможно находиться. И там вот так вот полностью стенка упала внутри дома. Уже оглушает, знаете, как будто бы какая-то волна, и тебе по ногам аж больно. У меня даже хромала правая сторона, как-то ну, от удара была. Un tir qui a décidé Angelina et Maxime, son compagnon, à évacuer Bakhmout. La jeune femme avait déjà dû quitter l'appartement de sa famille 6 semaines plus tôt. А почему? Это мой дом. Le bâtiment s'est effondré après une frappe. Une partie des habitants s'est retrouvée coincée dans le sous-sol et sont morts. Par chance, la famille d'Angelina était absente ce jour-là. У нас люди под завалами, люди умерли, там трупы вытаскивали. Пожарник умер даже, МЧСовец. Ну, простите, мне очень тяжело, просто я плакать хочу. Ситуация такая, что вся семья выехала, я тоже хочу выехать. И батька хочет только если ехать, ну, только туда, на Россию. У нас просто разные взгляды. Я патриот. Я отношусь к этому, ну, мы просто предпочитаем об этом не говорить. Dans cette région russophone, la guerre a déchiré les familles entre pro-russes et pro-ukrainiens. Angelina nous a affirmé que son père est un homme très pieux. Ce dimanche, nous nous rendons à l'église orthodoxe affiliée au patriarcat russe pour tenter de le rencontrer. La messe est célébrée dans la crypte, à la bougie. Alexander, le père d'Angelina, est bien là, venu communier, accompagné de 2 de ses fils. С воскресным днем, дорогие братья и сестры, поздравляю. Желаю вам всем крепкого здравия, души спасения, помощи Божией. И дай Бог, чтобы Господь всех нас сохранил, чтобы мы живыми и здоровыми остались. Подкрепи вас, Господь, дорогие, в трудовую неделю. Alexander accepte de nous accueillir chez lui. La maison est au beau milieu du champ de bataille. Вот это вот у нас прилетело, здесь окно вылетело одно. Это нам повезло, очень повезло нам. Alexander et ses fils se sont organisés pour survivre sous les obus. Сейчас уже, конечно, более-менее привычно. Но поначалу было вообще, ночами не спали, страшно было. Дом вот так ходором, пол как холодец вот так под ногами ходил. Это буквально как желе вот так ходит пол. La guerre a éclaté la famille en 3. La femme d'Alexander est partie avec leur petit-fils se mettre à l'abri en Russie. Angelina veut rejoindre son autre frère pro-ukrainien vers l'ouest. Alexander, lui, reste ici avec ses 2 autres fils. Украина, хорошо, пусть будет Украина, Россия, Беларусь, это одна страна, это один народ. Это вот один цветок, просто веточки разные, но цветок-то один. Очень больно. Ангелина, это вообще-то больной вопрос для меня. Я думаю, что она сама не очень-то с нами хочет видеться. У нее, возможно, ее отсюда никто не выгонял, она сама отсюда ушла. Ее никто не выгонял. Ей просто образ образ жизни не понравился. Ей захотелось свободы. Свободы в худшем смысле этого слова. Оце 80-ка влупила. En ville, les soldats ukrainiens ont fortifié leur position. Ils se sont littéralement enterrés, creusant des tranchées en plein centre-ville. Все правильно він каже, блін. Жить захочешь надо. Чем глубже зароешься, тем живее останешься. Вот и все. Да новые, их вот это же до ума доводят. Видишь, вот бойнички делаем, в случае, чтобы если вот так вот. Кто-то лезть будет отсюда, там, чтобы можно удобно стрелять было. Dans l'est de la ville, les combats font rage. Les Ukrainiens disent avoir réussi à reprendre quelques pâtés de maison. Repoussant les assauts, des soldats russes et des mercenaires du groupe paramilitaire Wagner. Та ну що думати, вони або під якимись засобами психотропними, або настільки їм мозок пробили, що вони
вони не здаються, вони лізуть без зупину. Страшне, просто як орки справжні. Складна ситуація. Ми їх зачищаємо, вони лізуть як таргани. Ми їх знову зачищаємо. Маємо втрати достатньо, поранених здебільшого багато. L'armée ukrainienne ne communique pas sur ses pertes. Mais les ambulances évacuent jour et nuit les soldats blessés vers les hôpitaux militaires de la région. Ранение колена, тут шина наложена, кровотечение остановлено. Ранее это травматическая ампутация пальца правой кисти. Тоже обработана. Литр инфузии 250 кетамина час назад. Турникеты есть? Турникеты есть, но отпущены. Cinq ambulances en l'espace d'une heure à peine. Ici, on nous dit recevoir une centaine de soldats blessés par jour. Прилетіла міна, розірвала ногу. Чуть. Та й все. А як ви почуваєтесь? Так як почуваюсь? Нормально почуваюсь. Все гуд. Нога болить дуже сильно. А так все нормально. І все було добре, чудово. Почався обстріл. І коли інтенсивний почався, всі заховалися в окопи по максимуму. І все одно я почувствував дуже різкий біль. Я зрозумів, що потрапив осколок, але я пошевелив пальцями, пальці шевелять. Ну, зрозумів, що перебита кістка. Бо коли я шевелив пальцями, хруст був. Найзапекліші бої там. Найзапекліші. Там просто пекло. Le lendemain matin, c'est l'heure du départ pour Angelina et Maxime. Nous les retrouvons dans un sous-sol où ils ont préparé leurs bagages. Я рад, что отсюда уезжаю от стрельбы, а так вообще не рад. Я думаю, что я вернусь еще, может быть. Des volontaires conduisent ces bus qui ramassent les civils près des lignes de front pour les évacuer gratuitement vers des zones sûres. Aujourd'hui, Angelina et Maxime sont les seuls passagers. Есть 2 человека, может быть и 15 человек. Смотря какой день, все по-разному. Дело в том, что связь пропала в Бахмуте. Мы приезжаем, кто дозвонился, кто нет, забираем, так едем. Я вчера плакала, очень тяжело, морально тяжело перенести это, потому что очень не хочется уезжать. Нет работы, сидишь без денег, постоянно голодный, холодный. Потому что, я же говорю, чтобы жить, а не выживать. Prochain arrêt, la grande ville de Dnipro, 260 km à l'ouest. Là-bas, Angelina et Maxime devront se rebâtir une vie en attendant que la paix revienne à Bakhmout. À la sortie de la ville, un nouvel obus vient de tomber. L'université est en flammes.